Всем привет! Сегодня будем топить и рассказывать вам, точнее показывать, как топится печка от компании Aston. Модель называется Senator White. Более подробный ролик о ее технических нюансах, размерах, стоимости есть уже на канале. Подписывайтесь. Если подписаны, то включайте предыдущий ролик. Но сначала досмотрите этот. Что за печка? Бывает она у нас, во-первых, черного цвета и бывает вот такая вот красивенькая беленькая. Это большая стальная печь-камин с по-настоящему, как мы видим, огромным панорамным стеклом. Сегодня ее потопим еще раз, посмотрим, как она горит, как регулируется. Ну и бонусом потестим нами любимые температуры корпуса. Померяем ручку, посмотрим температуру дымохода, ну и, скажем так, все, что вокруг печи. Я думаю, приступим. А для того, чтобы приступить по-настоящему, у нас тут дрова-то, конечно, горят, но они почти закончились, поэтому подкинем немножко дровишек. Дверь всегда открываем потихоньку. Сначала чуть-чуть приоткрыли, потом открываем более полно. Ух, хороший жар, конечно, идет из печи. Нужна крага, но где-то я ее забыл. Упс. Для чистоты картинки подкинем побольше дров, чтобы было поинтересней. Дадим разгореться и спустя минутку начнем. Ну что, закинули новую закладку, подождали, когда она хорошо так схватится, ну и я думаю, можно пробовать регулировать. Основная ручка регулировки, подача воздуха на стекло. Смотрим, собственно, самое главное, как регулирует на основную ручку. Точнее, реагирует. И теперь до конца. И вот такая красота получается. Несмотря на то, что прям большой объем топки, одна ручка и печка реагирует. И реагирует очень даже классно. До сих пор он даже видно немножечко пиролизные газы доходят до конца последние. Прям печка прям прилично, так красиво перешла в режим такого прям медленного горения. Это вот режим спокойствия, наверное. Это вот тот вариант, когда вот вы приехали, устали, хочется кофе, вина, кому чего, виски. Сели в диванчик, растопили, разгорелось, а потом так раз и спокойствие. Такая картиночка мягенькая. Вот в этих сполохах ищем какую-то интересную картинку, какую-то интересную эмоцию. Ну вот прям отдыхаем. Мозг отдыхает после работы. А для тех, кто хочет яркости, бури эмоций, прям хорошо реагирует, да? Прям печь классно работает, особенно за те деньги, которые она стоит. Еще раз напомню, вот эта большая штука с вот таким большим стеклом, вот с таким классным горением стоит всего 123 тысячи рублей. По-моему, подарок. По-моему, классно. Это вот буря эмоций. У некоторых прям в душе такое пылает, прикиньте. Вот таких людей иногда нужно вот так, а потом спокойненько им дать спокойствие. И пусть посидят, отдохнут, расслабятся. А еще попробуем верхнюю ручку. Верхняя ручка так, маленькое дополнение к общей красоте. Скорее всего, если верхнюю ручку так надолго оставить, стекло все-таки закоптится. Если ее обратно открыть, печь работать так может достаточно долго, аккуратно, и стекло пачкать она сильно не будет. Но рекомендация на самом деле топить все-таки надо вот так примерно, вот так. Когда все-таки горит, тогда и печь чище, и угля меньше, и зола, и все будет выглядеть чище и аккуратней. Приступим к технической части, замеру температур печки. Ну что, камин у нас работает примерно 4,5 часа, почти 5. 3 охапки дров практически сгорело. Можно приступить к одному из самых интересных. Это работа с пирометром. Померяем температуры. Начнем с печки. Крышка печи. 170 градусов. Горячая крышка. Конечно, не как у чугунных, там где 250-300, но это прям горячая крышка. Температура на подаче воздуха на стекло. 200 градусов. Ну вот, чтобы регулировать эти ручки, точно нужна крага.
Температура на нижней ручке 80 градусов. Но я думаю, в принципе, было заметно на том, когда я регулировал печку, что горячо брать за эти ручки. Ну, да, лучше крага. Ручка на корпусе, основная ручка печи 80 градусов. Ну, логично, да, в принципе, можно быстро сделать так, но комфортнее, наверное, будет в краге. Ну и померим боковую стенку печки. Тут у нас тоже сколько? 130 градусов. Горячо. Печка достаточно горячая. Вниз опускаемся, и здесь уже максимально все безопасно, под 30 градусов. Самое интересное, наверное, это еще дрова, которые у нас здесь хранятся. Температура дров 35 градусов. Дрова подсушатся, но никакой опасности в том, что они там лежат, у нас нету. Температура перед печкой даже горячее. 45-50 градусов. Кстати, вопрос про притопочные листы раскроем как-нибудь чуть позже, в другом видео. Ну и одно из самых интересных — это температура дымохода. Дрова горят. Горят, зафиксируй. То есть у нас не режим тления. Смотрим температуру на дымоходе. 220 градусов будет, да, примерно на выходе. Идем выше. На отводе 150, 160. Ну, я думаю, если дрова будет гореть поярче, то будет до 200. Идем к сэндвич-трубе. Сэндвич-труба у нас 75 градусов. Очень-очень даже приятные, хорошие показатели. С такими показателями все жить будет достаточно долго и безопасно. Температура за печкой 60 градусов. Ну вот примерно так. Основные температуры мы померили. Что можно сказать? Печь эффективно горит, но и сильно нагревается. То есть с точки зрения безопасности установки обязательно и притопочная зона, и изоляция настенная. Какая-нибудь форштенка, в идеале отделанная плиточкой, все будет красиво, замечательно и безопасно. Ну, я думаю, а теперь к выводам. Что мы получаем с вами за 120 тысяч рублей? Еще раз, это ценник на май месяц 2025 года. Мы получаем большой готовый камин, который что? Очень классно выполняет функционал камина. Горит печь действительно очень классно. Еще раз, печка у нас называется Aston Senator White. Есть еще модель Black. Ссылка будет под видео, ищите в описании. Я думаю, найдете. Ссылочка на сайт производителя, либо к нам. Там все будет подробно. Печка крупная, классная, красивая, элемент интерьера, сразу же встроенная дровница. Ну, это максимально удобный, классный вариант, если вы не хотите заниматься какой-то большой, серьезной стройкой больших, дорогих каминов в вашем доме. Печка нам понравилась. Оператору тоже понравилось? Головой кивает за кадром. Я думаю, продаваться она будет хорошо. Приходите, смотрите. Магазин «Народный камин», город Санкт-Петербург. А меня зовут Вячеслав. До новых видео, до новых встреч. Пока.